Сестренка Фриды вся прекрасна. На первый взгляд немного страстна. Колечко подарила мне, и миру мир, не быть войне. Но вот я что-то повернул, алтарь со статуэткой ткнул, открыл проход под землю грот. Наверное, Фриды тайный ход. As ashes will be, ever seeking fire. Вернусь к костру, спрошу девицу, чего там у нее хранится? А может, с радостью она наполнит мне кувшин вина? Но в разговоре та сказала, дала понять, не суйся, малый. Ариандель мне лучший дом, а ты, Иван, ступай в Ландор. Наш Ваня младшим был в семье, бравады строил в голове. Ну и вина хотел напиться, а потому не внял девице. Пошел наперекор совету, зашел в хранилище секретов и повстречал там батю с тазом. А батя просит бич, зараза. А Фрида, что-то с ней случилось. На гнев сменилась ее милость. И больше мне она не друг. В ее руках коса разлук. Не любят здесь огонь весны. В Рианделе вкус зимы. Сестра с отцом погасят пламя, а я как раз свечусь, пылая. Ну ладно, хватит размышлений. Ее коса отбросит тени, и жуткий холод вас пронзит, а кромка лезвия блестит. Сестренка Фриды скрытна очень, не хочет посмотреть вам в очи. Исчезла из виду с косой, чтоб сзади совершить разбой. Владеть такой секретной силой есть что-то общее с Присциллой. Но это та, что на картине, в другой вселенной хвост в щетине. Подвижной грацией узор смертельной стужей кроет пол. Я задубел в этом сарае, но Фрида, что же ты, малая? Давай по-мирному решим, смертей греха не совершим. Разделим мирным все путем. Отец, что скажешь мне? Подъем. Ох, Ваня, ты наивный поцик. Отец давно замерз, как доцик. В нем не осталось ни эмоций, и только борщ из чана льется. Он оживил во Фриде злость, чтоб в стул тебе вонзили гвоздь. Теперь их стало уже двое, а ты, Иван, дурак в побоях. Теперь у нас тут тройничок. Огонь усилит холодок. Мороз и пламя Ваню рубят, батяня с чаном вас погубят. Мне надо тщательно стараться, чтобы двоим не попадаться. В кастрюлю с супом не упасть, ох, темный соус, ты мне в сласти. Ну все, обоих ублажил, косу о камень затупил, из чана супик не пролил, я награждение заслужил. Но что-то здесь не то в потьмах, нет никого, а в сердце страх. Сестренка вновь окрепла пеплом, теперь двумя косами треплет. Но в чем я, Фрида, виноват? Ведь я родился не солдат. За что ты мне ломаешь уголь и черным пламенем жгешь кольчугу? А может, я тебя спасу? Отдай мне душу и косу. Я это в храм преподнесу. Потом поем я колбасу. А то уже 2 дня не жрал. Ох, Ариандр, ты достал. Но Фрида барышня лихая. С косой расстаться не желает. Не знает жалости к балбесу. Летит, чтобы голову отрезать.
Какой воинственный декор! Коса рождает тьмы узор. Темнее черной пустоты она проглотит все мечты. Опустошит живую сущность, а лед сокроет труп гниющий. Упрячет светлый лик надежды, бесследно растворив мятежных. Могущество земных стихий на службе Фриды, ты прикинь? А Ваня наш простой служака, но только не горящий бяка. Придется как-то исхитриться, забайтить Фрид в нас влюбиться. Когда девчонка влюблена, в ее уме цветет весна. Растопит лед, развеет тьму, доверит душу вам свою. И косы превратятся в розы, а из угроз польются росы. Так я мечтал, пока снег бился. Весь сестус выпил, черт вселился. Короче, девочка, прости, я не желал тебе грустить. Я отнесу к твоей могиле охапку чести твоей силе, вославлю навык мастерства и вознесу до божества. Прощай, непокоренная, задул свечу зажженную.